Это называется Home Video. Ребят, сразу те, кто узнал звук скрипящих педалей, ставьте лайк. Пиздец, блядь! Крепящие педали сцепления. Я думаю, субаристы, у кого сцепление на трассах, знакомы с этим звуком. Ну, не всяких сомнений. Итак, что хотелось бы сказать, господа. Наверняка у каждого автомобилиста есть момент, когда он думает, может быть, поменять машину на другую, может быть, какую-то альтернативную рассмотреть модель к приобретению. БМВ! Охуительная тачка! Да, этот момент возникает постоянно. И сколько я его не прокручиваю, ничего не могу больше подобрать, кроме как Subaru. Вот ничего, не знаю. Может быть, это реально какая-то болезнь, короче, которой болеют люди. И становятся помешанными. Я подумал, так, сначала. Так, нихера себе. Это кто тут у нас? Охуенный клоун, рядовой шутник? Но нет. Потом я проанализировал, я понял, что мне нравятся еще автомобили разные. И я, возможно, хотел бы себе иметь второй автомобиль. Вот. Но Subaru я не хотел бы отказываться. Да, она гнилая уже там. Уже и варили, и еще раз, может быть, буду варить, а может быть и нет. Ну, наитие такое появилось. Благослови того, кто придумал такие гниющие задние арки у Subaru. Я думаю, это, наверное, где-то недоработка инженеров. Возможно. Почему у меня были Toyota, там, бородатых годов, 88-го года у меня была Toyota, 89-го. Ну, по дну бывает проблема. Почему-то арки ни у кого, блядь, не гнили. Не знаю почему, но у субаристов поголовно гниют задние арки. Если у вас есть догадка какая-то на эту тему, почему у Subaru именно задние арки так сильно страдают, прошу вас оставить мне в комментариях. А сейчас маленькая пауза. Хочу порекомендовать вам дебетовую карту для настоящих автомобилистов. Это Тинькофф Драйв. Там вы получаете кэшбэк 10% за любой оформленный полис Тинькофф страхования, 10% за любые покупки на АЗС, включая бензин, 5% за разные там услуги, как мойка, шиномонтаж, платные дороги и даже штрафы, ребята. Кэшбэк начисляется с каждых 100 рублей. И затем вы можете с помощью этих накопленных вами баллов компенсировать покупки запчастей, ремонт автомобиля, ТО, автоуслуг и покупок на АЗС. Грубо говоря, если есть покупка, жмете компенсировать, и деньги зачисляются прямо сразу на счет. Для моих подписчиков специально. 3 месяца бесплатно обслуживание. Так оно стоит 299. 3 месяца хороший период, чтобы попользоваться бесплатно и понять, насколько выгодно тебе пользоваться этими баллами. Это бизнес. И также для моих подписчиков будет дополнительно бонус в размере на выбор. Либо 1000 рублей вам зачислят баллами, если вы в течение первого месяца потратите 3000 рублей. Либо на выбор, опять же, там будет по ссылочке в описании, 1500 рублей. Но по 500 рублей ежемесячно в течение тех самых 3 месяцев при тратах от 3000 рублей в месяц. Вот с этого момента попаду. Также, чтобы все условия по кэшбэкам были учтены и все корректно начислилось, есть одно главное условие. Вам необходимо по этой карте тратить не только на автозаправках, но и обычные покупки совершать. Вы должны тратить как минимум столько же, сколько тратите на автоуслуги. И должны тратить в 2 раза больше на обычные покупки, чем потратили на АЗС. К примеру, на 5000 рублей вы в месяц заправились, значит вы должны на 10 тысяч что-то еще были купить, чтобы нормально начислился по процентам повышенным кэшбэк. И тратить столько же, сколько тратите на автоуслуги. Допустим, вы купили запчастей на 2000, значит вы должны на 2000 купить, там, грубо говоря, что-то там другого, не входящего в категорию авто, там, тех же продуктов. Все, кэшбэк-то будет начисляться именно по повышенным ставкам. Переходите по ссылке. А теперь продолжаем. Hasta la vista, baby. Чуешь ты, блядь, сука?
Итак, продолжим разговор. К чему это я про гниющие арки у Subaru поголовно? К тому, что у каждой машины, у каждой марки конкретно, я заметил, есть реальные какие-то косяки. Реальные, которые мы видим в эксплуатации. А у кого-то фейковые и надуманные. К примеру, на Subaru все грешат, что движки менять надо каждый год. Пиздец. Но это вранье. Мой родной двигатель, к примеру, пробежал 497 тысяч километров. И много-много примеров. Возможно, чуть-чуть участились поломки у каких-либо новых двигателей Subaru EL, FB. Возможно. И то не точно. По крайней мере, среди моего круга общения субаристов нету людей, которых движок брыгнул. Ну просто нет, не знаю. У кого-то может есть. Но среди круга моих знакомых субаристов есть много тех, у кого гниют задние стаканы и арки. Из этого я делаю неоднозначный вывод, что надуманный косяк, за который все Subaru подъебывают, это ломающийся движок. Это надуманный косяк, фейковый. Это точно. А реальный — это гниющий кузов. Ну, как бы никто за это их почему-то не подъебывает глобально, да? Обида ебаная. То же самое есть с другими марками. Интересно услышать ваше мнение. Почитайте в комментариях, какие вы знаете вот фейковые косяки, да, и реальные. Вот, допустим, по каким-то маркам, там, Жигули. Не, ну ты индеец. Ну, это один сплошной косяк, я понимаю, конечно, да. Но в целом, какие есть реальные косяки у этой машины, какие есть фейковые, вот, за которые все просто подъебывают их постоянно, да. И, например, какую-нибудь BMW взять, да. То есть, какие у них есть реальные косяки, а за какие их постоянно пинают, как будто бы у каждого поголовно. И это якобы закономерность. Вот про те же Жигули могу сказать, ну опять же, среди круга моего общения, вот, Жигули подъебывают часто за то, что они постоянно ломаются. Постоянно. Ну, знаете, много-много-много людей вокруг меня и ездят они, ну, прям на приорах там, да. Далеко не на самых свежих, на десятках, на двенашках. Я бы не сказал, что они каждый день ломаются, да. То есть, в принципе, возможно, это надуманный косяк. А может и нет, может быть, просто я не так много общаюсь с жигулистами. Пишите мне в комментариях, интересно узнать, как вы думаете, какие еще есть надуманные косяки, фейковые, да, и реальные косяки у машин, за которые, у марок автомобильных, за которые им постоянно предъявляют. Ну так, шутят, подъебывают по-дружески. Вот. Пишите мне в комментариях. На сегодня на этом все. До новых встреч. Пока.